Можно, да? да? Уважаемые дорогие женщины, сегодня 1 марта 2015 года. Я хочу поздравить вас с наступающим 8 марта. Я хочу пожелать вам большой, огромной, чистой любви. Вот мне вспомнились строки одного стиха, я вам, я вам сейчас его расскажу. «Что хочет женщина, его никто не знает, порой не знает она сама. Конечно, чтоб любили, чтоб желали, чтоб кто-нибудь по ней сходил с ума. Чтоб восхищались внешностью предвстречи и провожали долго, глядя вслед» что был не труден день, и долг вечер, и чтоб лицо хранило сколько лет, что по ночам мужчина симпатичный, ее в своих объятиях сжимал, и очень нежно, очень романтично о а женской сути ей напоминал, что утром став бессовестно счастливой и смыв по душам сладостную лень, понравится самой себе красивой и улыбнувшись встретит новый день. Уважаемые девушки, вы красивы, будьте красивыми, выходите из зоны комфорта, как я сейчас. Будьте любимы, чтобы вас ваша половинка носила на руках, и будьте счастливы. С наступающим вас праздником!